Ребята, вот там я только что была. Проезжала по этой дорожке мимо этой деревеньки с той стороны. И я уже на обратной стороне этого небольшого бэя, большой долины, этой маленькой деревушечкой. И вон она, церква, про которую я вам говорила. Так, где она? А, вот она. Видите, стоит маленькая церквушечка. Вот она. Сейчас подниматься еще дальше в гору. Обрывистый обрыв.